Манюня уже ждет меня. Любавушка за бабушка. Любавушка за бабушка. Хорошенькая девчушечка. Ой, моя красавица, как ты выросла. Ой, хорошая девочка. Ее зовут Манюня. Так, надо тут... Подожди, сейчас я вытащу. Вот так. Да? Да. Ой. Манюнь, держи. Манюша. Манюша. Какая уже большая стала. Манюша, фу-фу-фу, ты разговорчивая такая девочка. Разговорчивая девочка. Разговорчивая. На. Манюша. Молоденькая девочка. Оказывается, от нее мама отказалась. И работники парка сами ее выкармливали. Она была такой больной. У нее была даже сломана ключица. Представляете, она ходить не могла. Передние лапки вообще еле передвигала. Да, ты моя хорошая девочка. Ей столько операций сделали, что у нее вся шерсть вылетала от уколов, от этих аллергии на лекарства шла. Помирала девочка, выходили, молодцы, сотрудники парка, молодцы, выходили. Выросла девчушка, такая добрая выросла, да, разговорчивая, очень наша красавица. И так, говорит, и назвали Манюня, Манюнечка. Да, вылечили тебя, вылечили. Да, живешь, растешь, еще детишек нам принесешь. Ой, на. Оп. Ну что, никак? Ну сейчас продвинем. Ой, такая вся шура, я еще рукой своей. Оп, доставай. Молодец. Наша любимка ты, любимка. Привет тебе от Оли Паниной. Да, она тебя любит очень. А, девчушечка. Вообще мяска сегодня немножко, всем понемножку. Куда ты убежала, а? Девчуша. Манюша. Манюша. Ой. Да, я тебе немножечко дала совсем. Так, что у нас там? Чтоб еще хватило. Давай я тебе еще один кусочек дам. Сейчас крупненько выберу. Ой, ты моя хорошая. Оп. Тебе больше всех надо. Да. Вот такая история у этого тигренка. Ну, слава богу, все хорошо. Манюша. Манюня. Манюнечка. Манюнечка. Ой, что там? Полосатый ты наше солнышко. Да. Ты наша красота. Ты разговорчивая. Yeah.
Звери, они помнят добро. Да. Ой. Ой. Девчушечка. Ой, девчушечка. Но в следующий раз я приеду, думаю, побольше денежек соберется. Куда ты убежала, девчушка? Манюня. Поиграйся. У нее тут ванночка покупаться, водичка чистенькая, она уже покупалась, видно по ней. Хвост рвой? Довольная. Конфетки вкусные. Что там, твой сосед, да? Соседка. Где девчушечка? А жирафочку зовут Мел. Мел. Это девочка Мел. Ой, ты разговорчивая какая. Что, хорошенький у тебя сосед, да? Манюша. Ой, да.